Всем привет! С вами Вероника и вы находитесь на канале Of watch Это видео я снимаю так как долго, совсем долго я не снимала видео. Да, достаточно относительно давно. И я бы хотела сделать обзор на мини-домик или что-то типа на э, того, что ну что у меня на балконе. Это сделала моя лучшая подруга Люда. Спасибо тебе, Люда. Я очень тебе благодарна. Мне бы не получилось сделать это самой. Я благодарю тебя. А, пожалуй, мы приступим. Вот, э, вот такой вот э, сделал, вот такой вот чудо сделала Люда. Это все так из лампы получилось, типа кровати. В общем, я ей очень сильно благодарна, да? Я опять это повторила. Вот это как? А, писюпа. Вот как сказать? Это такой крутой вот. фиолетовенькая, сирененькая, как хотите так называйте, такая прозрачная штучка. Ну, в общем, она так. Не знаю, видно вам или нет. Как закрывать, кровать? Их видно хорошо. И не очень. Это как закрывающаяся штука. Ее положим сюда. Спит. Тут э, коробка от Это у нас шкаф. Шкаф на... Ну, сделан вот этим чемоданом. Тут диванчик розеньки вот такой и два чемоданчика и зеркальце тоже его можно вот так вот двигать по всей этой в общем тут кухонный отдел небольшой кроватка коврик около шкафа. На шкафу, на шкафу лежат вещи некрытые. И сами ребята отдыхают. Также коечка. Вот такая вот. И рядом с ней такая же коечка. Только не такая же, как... Чуть другая. Процепилась, Ажна. Зацепилась, так скажем. Вот такая. Это самая койка. Такая крутая. Мне она очень нравится. Мне спят на данный момент, брат и сестра. Спасибо, Люда. Большое тебе. Ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на мой канал. Обязательно э, пишите комментарии положительное, а если не положительное, то с замечанием. Пока. С вами была Вероника.